Меня часто спрашивают: Влад, чем ты очищаешь стекло после съемок на каминах? А я вам отвечу: специальным средством для очистки каминных стекол. Аура. И сейчас мы покажем, как оно работает. Вот мы у печи, наносим на стекло средство Аура. Равномерно. Берем бумажные салфеточки и протираем. Аура. И видим, как на глазах стирается вся сажа. Возьмем вторую. Аура. Нужно больше салфеток. Аура. Идеально чисто. А за этим и другими средствами для очистки каминных стекол, а также дымоходов и всего остального обращайтесь в сеть розничных магазинов «Про Камины».